себя написать, как мелодию светлой мечты, не пером на бумаге белой, а какой мне предстала ты в одеянии из мокрого шелка, обнаженной душой предстала, на мгновение застыв в пространстве, а потом в тишине пропала. Лишь улыбкой нежной сверкнув, ничего не сказала в прощанье, славных мастера рук ваянье, взглядом время вспять повернув, словно ангел, расправивший крылья, распростерлась в моем сознании, поменявший видение с пылью, приоткрыв тайну мироздания. Утром, затаивший в груди дыхание, словно ангела я увижу мою Лизу, небес создание.